Мне довелось быть знакомыми со многими известными учеными в области водоснабжения и водоотведения. Среди них были и академики, например, академик Кульский или Карелин или Дикаревский. Но даже среди них Георгий Исаевич выделялся ну, чрезвычайной информированностью. Я так считаю, что он один из самых информированных в нашей области был людей. Но трудно даже какой-то было найти вопрос, который бы ему был не знаком по нашей специальности. При изучении теоретического материала студентами по специальности водоснабжения и водоотведения уделяется большое внимание лабораторному практику. Лабораторный практикум проводится отдельно и по водоснабжению, и по водоотведению. Я отлично помню то время, когда наши студенты с большим интересом и энтузиазмом изучали работу отстойников различной конструкции. Это вертикальные, горизонтальные, радиальные, полочные отстойники. И главным идеологом по проведению лабораторного практикума был профессор Георгий Исаевич Воловник. И помогала ему наш химик, преподаватель университетским образованием казак любовь васильна благодаря георгию Исаевичу студенты изучают самый важный предмет который необходимым в будущем это теоретические основы очистки воды и одной из лабораторных работ является лабораторная работа по изучению коэффициента объемного использования воды отстойников различной конструкции. Это был настолько преданный нашей специальности человек, что, казалось бы, вот в нашей жизни других проблем и не существует. И даже когда он был уже, ему было трудно ходить, когда он уже редко посещал наш университет и куда-то в другие места, он не ходил в другие организации, он восполнял это какими-то любыми другими способами и в общении с нами активно обсуждал какие-то новинки. И мы, конечно, очень благодарны э, Георгию Исаевичу за то, что вот своим отношением к делу он и нас вот своим примером э, получал, как это должно быть. Поэтому я считаю, что Георгий Саевич, великий педагог.